Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Kara, Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. День Республики – национальный праздник в Азербайджане, отмечаемый ежегодно 28 мая. В этот день в 1918 году впервые была провозглашена Азербайджанская Демократическая Республика. Это одна из самых ярких страниц в истории азербайджанского народа, ознаменовавшая объединение страны. Этот праздник в Азербайджане также называют Днем возрождения азербайджанской государственности, так как Азербайджан долгое время находился под управлением сначала Ирана, а затем Российской империи. Только в 1918 году, после революции в России и долгой национально-освободительной борьбы азербайджанского народа, Национальным советом Азербайджана под предводительством Мамед Эмин Расулзаде был провозглашен государственный суверенитет. 28 мая 1918 года в зале бывшего дворца наместника на Кавказе в Тифлисе была подписана Декларация независимости, которая состояла из следующих основополагающих пунктов. Первый. Отныне азербайджанский народ является носителем суверенных прав, а Азербайджан, охватывающий Восточное и Южное Закавказье, полноправным независимым государством. Второе. Формой политического устройства независимого Азербайджана устанавливается Демократическая Республика. Третье. Азербайджанская Демократическая Республика стремится установить добрососедские отношения со всеми членами международного общения и в особенности с сопредельными народами и государствами. Четвертое. Азербайджанская Демократическая Республика гарантирует в своих пределах гражданские и политические права всем гражданам, без различия национальности, вероисповедания, социального положения и пола. Пятое. Азербайджанская Демократическая Республика всем народностям, населяющим ее территорию, предоставит широкий простор для свободного развития. Эти пункты до сих пор лежат в основе государственного устройства Азербайджана, поэтому День Республики – один из важнейших праздников в стране, который официально отмечается с 1992 года и является нерабочим днем. Azerbaycan eli, men sizlerdi, men Anarbayev Sultanbek Satıraldyевич, Jogorku Kеңештин депутаты. 28 may эгемендик 103 жашыңыздар менен мен сиздерди чын жүрөктөн куттуктаймын. Майрамыңыздар менен эгемендүү майрамыңыздар кут болсун. Эки элдин достугу мындан дагы өркүндөй берсин. Мен сиздерге чын жүрөктөн ушул эки достум, эки мамлекеттин достугун бекем болушунан чын жүрөктөн тилектешмин. Бывший премьер-министр Кыргызстана Жомарт Отурбаев принял участие во второй международной конференции по разминированию, которая проходила в Агдаме, Азербайджана. Причину своего визита он объяснил так: «Я приехал в Карабах, чтобы выразить свое сочувствие братскому народу Азербайджана». Бывший премьер-министр также заявил, что разминирование – это чрезвычайно важный общегосударственный вопрос. Количество и типы мин в этих районах шокируют людей. Отурбаев также сказал, что разминирование этих районов – это важный и нужный шаг. Дорогий азербайджанский народ, от имени телеканала поздравляю с Днем независимости народ Азербайджана, а также от имени государственного телеканала «Пирамида» поздравляю с открытием телеканала «Медиа Турк ТВ» 28 мая. Желаем им успехов и творческих достижений, чтобы у них все было отлично. Мы готовы всегда сотрудничать, мы будем поддерживать связь, мы будем сотрудничать и даже готовы подписать меморандум. Также мы открыли представительство в Азербайджане, в Турции, а также в Грузии. Глава муниципалитета района Кичиорен города Анкары Тургут Алтынок приветствовал родные земли Алтая и горы Алато и сказал: «Вы действительно создали сейчас между нами и кыргызскими братьями мост дружбы. Нам надо развивать патриотизм среди молодежи, рассказывать им о том, что у нас общие корни, культура, религия.
Мы – братские народы. Еще раз повторяю, нас объединяют общие корни, общая культура, общие традиции и общая религия. Мы хотим объединить тюркский мир с точки зрения истории и языка, привнести свою культуру в мир. Крайне важно для нас не потерять свою историческую и культурную идентичность и связи. У наших народов, к счастью, гораздо больше одинакового и, как видим, единое более весомее. Нам надо объединяться духовно, на мировоззренческом уровне, а не через перекройку границ. Поэтому наша идея единства не несет никакой разрушительной силы. Но нам сегодня обязательно нужно объединяться. География тюркского мира очень огромная. Желательно бы всем тюркским народам ежегодно проводить День тюркской культуры и языка, чтобы молодое поколение, которое об этом не задумывалось, узнало, что у него так много братьев и сестер по всему миру и воодушевилось на созидательные свершения. Исмаил Гаспаралы сказал: «Единство в языке, мыслях и действиях». Он рассматривал всех тюрок-мусульман как одну нацию, или точнее основу для одной нации, формирование которой должно было стать результатом последовательной и системной работы национальной интеллигенции. Во время встречи с главой муниципалитета района Кичиорен города Анкары Тургут Алтынок сообщил, что будем проводить огромное количество мероприятий и приглашать группы из Кыргызстана на фестивали культуры, ежегодно проводимых муниципалитетом Кичиорен, а также выделим в Кичиорене помещение для национальной кыргызской кухни. Алтынок сообщил, что в настоящее время ведется работа по благоустройству этих парков. В ближайшие месяцы в Турции пройдут Дни культуры Кыргызстана и международный симпозиум, посвященный творчеству Чингиза Айтматова. Тургут Алтынок назвал Айтматова гордостью народов тюркского мира. Айтматов – океан культуры, перед которым преклоняются все. Такие выдающиеся личности не должны забываться, поэтому очень важно дать этому парку его имя. Далее Тургут Алтынок отметил необходимость дальнейшего развития сотрудничества в различных сферах между побратимами, муниципалитетом Кичиорен и Ленинским районом Бишкека и осуществить обмен визитами на уровне руководства указанных местных органов власти. Уважаемый Тургутбей, наверное, вы побывали во многих тюркских странах. Нет, не успел. А вот то, что не смог побывать, об известных личностях узнаю по литературе и знаю эти тюркские республики. Знаю Манаса, Исыкуль, Абая Кунанбаева, Кайсына Кулиева, Чингиза Айтматова. Все про Азербайджан, Туркменистан. Если так посмотреть, то в Турции эти могучие известные имена даны улицам, паркам, мостам, поселкам и так далее. В данное время более тесные связи существуют между посольствами тюркоязычных стран. Часто проводим совместные мероприятия, фестивали, конгрессы, концерты. Под знаком братской дружбы и крепнущего единства всегда помогаем братьям и будем помогать. Я верю, братская дружба наша не закончится вовек. Еще в 30-е годы Мустафа Кемаль Ататюрк сказал: «Придет день, Советская империя будет разрушена. У нас там есть братья и сестры по крови. Мы должны к этому быть готовы». Türk dünyasının bir koludur. Kırgızistan'la Türkiye ilişkileri barisinde nelerden bahsederdiniz? Şöyle tabii Kırgızistan Türk dünyasının kapısıdır yani. Başlar ve biter. Kazakistan ve Kırgızistan. Я считаю, Кыргызстану всегда открыты ворота тюркского мира. Развиваются двусторонние отношения между Турецкой Республикой и Республикой Кыргызстан, одной из стран, которая занимает ключевое положение в Средней Азии. На сегодняшний день отношения между Турцией и Кыргызстаном вышли на стратегический уровень. Отношения между двумя странами развиваются в сфере политики, экономики и торговли, военной сфере, культуре и образовании, сфере здравоохранения, а также связи и транспорта. Эти отношения основываются на солидной договорно-правовой базе, включающей более 200 соглашений и протоколов. Кроме того, мы, граждане Турции, понимаем разговор и на кыргызском, и на узбекском, и на казахском языках. Наши предки очень хорошо понимали друг друга и разговаривали без проблем. К сожалению, сегодня одним из способов развития и модификации языка является процесс заимствования иноязычных слов. Это явление
определение вполне адекватное с точки зрения исторических фактов и эволюции языка. Многие иностранные слова, заимствованные турецким языком в далеком прошлом, прочно в нем адаптировались и укоренились. В современном кыргызском, казахском, турецком языке наблюдается особенное увеличение притока иностранных слов, в большей степени из русского, европейского и арабского языков, что связано прежде всего с активизировавшимися экономическими, политическими, культурными, общественными связями Турции с европейскими странами. Кыргызстан – это родина наших предков, это место, где родились мои предки. Дорогие мои братья и сестры, давайте развивать наш Кыргызстан. Наши возможности безграничны, нет ничего невозможного. Кыргызстан пока еще молодая страна. Мы – потомки великого Манаса. Наши предки отдали свою жизнь ради свободы, ради независимости Кыргызстана. Давайте ценить это. Кыргызстан – богатая страна. В ней много различных полезных ископаемых, ее природа прекрасна, она расположена на благоприятных климатических поясах, и так можно продолжать до бесконечности. Аллах одарил всеми ресурсами, которыми можно восхищаться. Самое важное то, что мы, тюркские народы, должны сплотиться в трудные минуты. А когда мы дружны и сплочены, у нас появятся крылья, мы сможем взлететь на недосягаемые высоты. Так давайте осуществим нашу общую мечту. После распада СССР и образования ряда новых тюркских суверенных государств, Турция была одной из первых, кто признал независимость Кыргызстана в 1992 году, сразу после провозглашения Бишкеком суверенитета. Первым тогда на кыргызскую землю вступил тогдашний президент Турции Тургут Озал, объявивший Кыргызстан своим естественным союзником и подтвердившим готовность оказывать Бишкеку всестороннюю помощь. Здесь побывали также президенты Турции Сулейман Демирель, Ахмед Сезер, Реджеп Эрдоган, также заявившие стремление Анкары к установлению максимально тесных связей с Кыргызстаном. Укрепление связей с центральноазиатскими странами, с тюркской родословной, современное турецкое государство и его общество воспринимает как реализацию заветов первого турецкого президента Кемаля Ататюрка, завещавшего не забывать братьев в Средней Азии. Насколько знаю, кыргызско-турецкие отношения имеют солидную договорно-правовую базу, которая состоит из более 100 соглашений, договоров и протоколов, регулирующих вопросы текущего и перспективного сотрудничества в различных сферах, в том числе в политической, торгово-экономической, культурно-гуманитарной, научно-образовательной, военно-технической и так далее. Кыргызско-турецкие взаимосвязи берут свое начало со времени установления дипломатических отношений между двумя государствами 24 декабря 1991 года, что стало возможным после знаменательного события, когда 18 декабря того же года Турция первая признала независимость Кыргызстана. Взаимоотношения Кыргызстана и Турции базируются на общности истории, культуры, языка и религии двух братских народов из большой семьи тюркского мира. Принципы двустороннего сотрудничества исходят из общепринятых норм международного права и взаимного учета национальных интересов, а также равенства и дружбы. В числе наиболее продвинутых сфер кыргызско-турецкого сотрудничества находятся культурно-гуманитарные и научно-образовательные связи. Обе страны выступают с общих позиций по вопросам совершенствования арсенала взаимодействия в плане совместного изучения и широкой пропаганды богатого историко-культурного наследия и современных достижений в области науки, образовательных и информационных технологий. Между крупными университетами обеих стран сложились вполне эффективные горизонтальные связи и развиваются плодотворное сотрудничество в подготовке высококвалифицированных специалистов, а также ведется широкий обмен информацией и опытом в области научных исследований. Bizim programın adı biliyorsunuz Dostluk Köprüsü'dür. Kırgız Devlet Televizyonu'nda yayınlanan bir program. Buradan Türk dünyasına neler seslenmek isterdiniz? Mesajlarınız neler? Biraz önce söyledim. Yani Türk dünyası tabii 90 yılları. Спасибо вам, что создали условия обратиться к моим кыргызским братьям и сестрам. Наши двери в Турции всегда будут открыты для вас. Мы в любое время готовы встретить наших братьев гостеприимно и проводить. Siyaset. Ama şunu söyleyeyim. Yani Türk dünyası İsmail Gaspıran'da söylediği gibi dilde, işte, fikirde
birliği mutlaka sağlaması lazım. Bunun altının da doldurulması lazım. İşte birliği. Kırgızistan'a, kardeşlerimize selam olsun. Turan illere selam olsun. Teşekkür ediyorum. Наша съемочная группа встретилась с актером Джилалом Алем, известным по таким сериалам, как «Воскресший Эртугрул» и «Основание Осман». Зрители знают его по роли Абдурахмана Гази в сериале «Основание Осман». Он рассказал нам, откуда он родом, сколько ему лет, о своем семейном положении, в каких сериалах снимался. Джилал Аль родился в Артвине, Турция. В 1982 году получил актерское образование, начал сниматься в сериале «Куртлара», в «Одиссе», «Засада». В 2012 году принимал участие в актерском составе исторического сериала «Воскресший Эртугрул», который транслировался на экранах ТРТ. Актер Джилал Аль сыграл роль Абдурахмана Альпа в сериале «Воскресший Эртугрул» и стал широко известен.
В настоящее время он играет роль в сериале «Основание Осман», который транслируется на экранах многих телеканалов. Кто супруга Джелала Аля? Когда он женился? Отметим, президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган был одним из гостей на свадьбе Джелала Аля. Актер женился на Назифе Аль 15 апреля 2019 года в Шишли-Бамунти. В браке у них родилась дочь 27 ноября в 2020 году. Ее назвали Хатидже Марье. «Я очень счастлив быть в горах Тенгри, Кыргызстана. Мои предки приехали в Турцию отсюда. Сейчас я на своей родине. В Кыргызстане меня встретили очень тепло. Каждый человек тепло и гостеприимно приветствовал нас. У вас хороший министр культуры. Я видел поддержку и любовь каждого. И не чувствовал, что это не родная земля. Во-первых, тесные связи между братьями и сестрами друг с другом являются доказательством того, что мы принадлежим к одному корню, языку, истории и религии. Мы обязаны хранить нашу великую историю. Это является одним из самых важных способов сохранить нашу историю и отразить наше прошлое в будущем. Надеюсь, благодаря этим проектам мы многое можем достичь». Тем временем при участии общества турок-ахыска в Кыргызстане во главе с Атамшой Дурсуновым ни на минуту не чувствовал себя одиноким. Также хочу поблагодарить общину ахыска через ваш телеканал «Пирамида». До встречи в турецких сериалах на телеканале «Пирамида». В Баку завершился 13-й детский фестиваль «Мугама». В Баку, Государственном театре песни имени Рашида Бейбутова, завершился 13-й традиционный детский фестиваль «Мугама». В мероприятии приняли участие мастера Мугама, представители иностранных посольств в Баку, общественные и культурные деятели. Затем состоялся заключительный концерт 14 победителей фестиваля. В фестивале «Мугама» принял участие посол Кыргызстана в Азербайджане Кайрат Усмуналиев.
Богатство – это материальные и нематериальные ценности, а также деньги, на которые эти ценности можно выменять. Тогда зададим другой вопрос. Какую страну можно назвать богатой? По этому индексу развития человека первую семерку стран возглавляют: первая – Япония, вторая – Швейцария, третья – Австралия, четвертая – Англия, пятая – США, шестой – Израиль и седьмой – Сингапур. Что значит стать богатым? Богатый человек – это человек, владеющий разными состояниями, управляющий миром, созидающий и дающий благо. Бог – небо, любовь. Воистину небесное, волшебное, божественное чувство. Эти слова близки не только по звучанию, но и по смыслу. На приведенной ниже схеме отражены все сферы жизни человека, не только материальные, но и духовные. Первое. Возьмем для примера такую сферу жизни, как здоровье. Причем здоровье как физическое, так и душевное. Второе. Благополучная семья, благополучный и процветающий род. Разве это не богатство? Благородные, то есть рождающие благо, и благодарные, дарящие благо, потомки. Разве это не счастье для родителей? Третье. Финансовое материальное благополучие. Четвертое. Благоприятные взаимоотношения с людьми отражают наше взаимодействие с окружающим миром. Не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Человек счастливый – это тот человек, который является частью целого. У него есть часть Родины. Одним словом, богатство – это неотъемлемая часть человека, это его суть. Поэтому нужно сделать так, чтобы каждый, кто живет в этом мире, был счастлив. Богатство не будет вашей конечной целью. Это будет всего лишь неотъемлемое состояние всего вашего жизненного пути. Это то, что вы однажды приобретете и уже никогда не сможете потерять. Богатство – это здоровье матери, уважение отца, радость детей, верность друзей и любовь дорогого человека. Если у человека есть больше, чем ему необходимо для жизни, он богат. Богатство – это не то, что человек заработал, а то, что у него осталось после текущих трат. То есть, чтобы стать богатым, нужно не просто много зарабатывать, а еще и разумно тратить, обзаводясь финансовыми и имущественными активами на сэкономленные средства. Богатство – приоритеты самого человека к отношению и пониманию жизни и возможность осуществлять успех для своей жизни, причем, как и богатство, успех является сугубо индивидуальным для каждого человека. На факультете востоковедения КАЗНУ при поддержке международной организации «Тюрксой» была открыта кафедра и культурный центр «Тюрксой». Эта кафедра призвана стать еще одним мостом сотрудничества между Казахстаном и тюркским миром. Кафедра станет и центром исследований языков тюркских народов, социально-экономических и политических процессов тюркоязычных стран. И в прошлом году на факультете востоковедения КАЗНУ имени Аль-Фараби, открытие которого было приурочено к столетию Азербайджанской Демократической Республики и 95-летию общенационального лидера Гейдара Алиева, Азербайджанского научно-образовательного центра. Различные мероприятия, конференции, круглые столы и семинары, связанные с тюркологией, уже проводятся на кафедре Тюрксой. Центр истории и культуры Азербайджана открыт посольством Азербайджанской Республики в Республике Казахстан при финансовой поддержке Республиканского общественного объединения «Ассоциация азербайджанцев Казахстана». Напомним, что факультет востоковедения является крупнейшим центром Казахстана по подготовке высококвалифицированных специалистов со знанием восточных языков. Изучение восточных языков, в частности арабского, в стенах университета берет начало с 70-х годов XX века.
Сегодняшний факультет востоковедения – это признанный центр казахстанской ориенталистики, где работают высококвалифицированные педагогические кадры, осуществляется интересный и творческий учебно-воспитательный процесс, проводятся научные исследования.